Что делать, если родители настаивают на каких-то сиропах? В такой ситуации нам необходимо популярно изъяснять, да, что, к сожалению, у нас нет сведений о том, что это дает какой-либо эффект, а у детей до 2 лет это вообще криминально и опасно. Если это круп средней или тяжелой степени тяжести, то в такой ситуации могут использоваться кортикостероиды согласно рекомендациям. Ну и, конечно же, бактериальная инфекция требует чего? Антибактериальной терапии. И только по показаниям, опять же, диагноз 100% должен у нас быть.